Не успели мы оглянуться, а уже вот-вот начнется последняя стадия мажора, а значит, время поговорить, что нас ждет по завершению данного турнира, что приготовили разработчики, обсудим проблему миссий в игре и почему на этой неделе не было никаких обновлений. Поэтому приготовились внимательно слушать, смотрим спонсора и погнали. Хочу вас познакомить с совершенно новым проектом CS1, в котором можно испытать удачу и выбить дорогой дроп. Тем более, что в народе водится поверье, что шансы на новых сайтах гораздо выше. А самое главное, что вы играете против таких же обычных игроков, что и вы. Вам лишь остается выбрать, в какой игре. Будь то классик, где вы скидываете в общий стак скины, и чем больше положите, тем выше шанс на победу. Или же старый добрый коин-флип, эдакая дуэль с подбрасыванием монетки. На сайте также есть и партнерская программа, в которой, позвав друзей, можете получить дополнительный баланс. А если еще и используешь мой промокод, то получишь $2 при регистрации и 10% по пополнению. Так что бегом по реферальной ссылке в описании. Ну что же, как бы это странно ни звучало, но со вторника на среду должно было выйти очередное обновление для игры. Намеков на это было предостаточно, тем более, что были обнаружены некоторые баги, которые по плану собирались фиксить на этой неделе. Но благо она еще не закончилась, и еще есть возможность, что она выйдет с четверга на пятницу, но это, как говорится, не точно. Однако, сейчас у разработчиков начинается напряженная неделька, ведь стартует последняя стадия мажора. А как вы помните, разработчики анонсировали сувенирки с брелками, которые имеют в себе лучший момент. Но, как вы понимаете, автоматически данные моменты не формируются, поэтому им придется самостоятельно отсматривать матчи и вырезать их вручную. Плюс в одном из недавних обновлений они заранее прописали предупреждение, что данные кейсы будут доступны уже после мажора. Но как по итогу будет на самом деле, узнаем уже совсем скоро, как только пройдет первый матч данной стадии. Кстати, если вы следите за новостями или за моими роликами, то знаете, что с предмажорной обновой разработчики также заранее прописывают и трофеи победителей, которые до завершения мажора и выдачи про игрокам имеют обычный шаблон без имен победителей. Так вот, исходя из кода игры, выяснилось, что данные трофеи также могут иметь кнопку лучшего момента. И после нескольких проверок оказалось, что да, действительно, будущие трофеи на это способны и без пресловутого брелка. Видимо, разработчики заранее об этом озаботились, тем более, что лучший момент можно будет увидеть в инвентаре профиля Steam. Однако, так как данный прикол не анонсировали, они попросту могут положить болт, ведь им еще как-никак предстоит вырезать моменты для сувенирок. Однако, держите это в уме. Также после завершения турнира нам станут доступны наклейки победителей, и на этот раз я надеюсь, что они не ограничатся обычной припиской чемпионов. Ведь как-никак вся стилистика в этот раз была действительно уникальной. Не хотелось бы, чтобы они обосрались. Ну и конечно же, наверняка все стали забывать на фоне мажора, что по завершению его завершится также и сезон в премьере. А значит, у вас осталось не так-то и много времени набить стандарт для получения медали. Напоминаю, что вам нужно иметь минимум 25 побед в премьере и активный ранг на момент завершения сезона. Вы получите медаль с цветом наивысшего ранга, который у вас был за этот сезон. А наполнение ячеек зависит от того, сколько побед вы одержали. Одна ячейка равняется 25 победам. Ну а сама медаль, конечно же, будет хранить вашу статистику за этот сезон. Так что да, в ближайшее время должны анонсировать новый сезон и медальку к нему. Плюс не будем забывать, что также с завершением мажора и текущего сезона должна произойти ротация карт, которая упирается на активности пика карт на мажоре. Ну и самую непопулярную кикают из списка. И вот какие у нас предварительные результаты. Самая популярная карта на данный момент это Dust 2. Ну а самой непопулярной является карта Train. Но так как ее только-только добавили, то в зоне риска вторая непопулярная карта, и это Anubis. Ну а на замену непопулярной карты пророчит либо будущий Cobblestone, который сейчас находится в разработке, или же недавно купленный у автора Cash.
Вот такие вот дела. Ну а напоследок хочется опять задеть тему еженедельных миссий. И тут у нас небольшая проблемка. Если с однообразием миссий еще хоть как-то смириться можно, так как у нас по сути два варианта, либо застрели, либо выиграй раунд, то с рандомом, который выдает сами миссии лишь в одну категорию, является проблемой. И получается так, что одну неделю у нас огромный поток игроков на определенные карты с задачей победить раунды, а другую все поголовно идут стреляться в бой насмерть. То есть нет такого, что в одну и ту же неделю кто-то должен идти стреляться, а кто-то пойти в соревновательный и набивать победку. Нет, все поголовно получают одну категорию. И вот эта неделя показывает всю боль ситуации. Ведь в категории «Застрели» вариаций оружия намного больше. И вот представьте, заходите вы на сервер, в котором сидят такие же игроки, которые выполняют задания. Только вот есть одно «но». Вам надо застрелить 20 типов с пистолета, ну а всем остальным либо с пулемета или винтовкой. Неплохой такой расклад, да? Так что да, очень надеюсь, что миссии начнут выдавать всем разной категории. Ну а на этом у меня все. Всем огромнейшее спасибо за просмотр. Всем пока и удачи!